Наступило лето. Наконец-то на клумбах зацвели ирисы. Какие-то красивые, необыкновенно величественные цветы. Посмотрите, лист у цветка длинный и острый, похож на лезвие меча. Стебель высокий, а вот красок у ириса значительно больше, чем у радуги. Есть ирисы желтые, как солнце. Есть нежно-голубые, как лед. Целая гамма синих, лиловых, фиолетовых оттенков. И даже коричневые. Рассмотрите с малышом, как удивительно устроен этот цветок. Его лепестки развернуты таким образом, что любая деталь видна. Верхние три лепесточка собраны и смотрят вверх, вместе красиво, а нижние бархатистые, опущены вниз. Многие ирисы обладают сильным, приятным, но нежным ароматом.